Здравствуйте, нам вот малому системник Для учебы. Для учебы. Для учебы, понял, тогда вот отличный вариант для учебных, конечно же, программ, такие как Resident Evil, The Last of Us, Dune Awakening и Cyberpunk. В них будет больше 60 FPS на ультра настройках. А что это за программы такие? Мам, человек знающий, что с ним спорить? Да, я тоже слышал про такие программы. Вы не беспокойтесь, с таким-то ПК он точно хорошо учиться будет. А что там? Аппаратурка-то долговечная? Еще какая. Новейшая 5060 Ti, легендарный Ryzen 5 5600X и игровой корпус на ваш выбор. Классный комп, аж дух перехватило. Там не то что танки, там War Thunder потянет. А еще в подарок по промокоду War Thunder будет идти игровая клавиатура, мышка, коврик. Да вы шутите, такого просто не может быть. Что там с гарантией? А гарантия на все наши компьютеры 1 год. Берем. Откуда? А где мои? Компикс по ссылке в шапке профиля.